Я надеюсь, вам понравилась тема с игрой 99 ночей в лесу. И давайте будем играть в нее. Конечно, я буду играть сама, потому что мои друзья еще не проснулись. Поэтому погнали. Я буду играть с какими-то рандомными людьми, но мне, в принципе, без разницы. Так, пойдемте к кому-то вступим в команду. Давайте вот сюда. Главное, чтобы еще кто-то зашел. Ну, заходите, почему вы здесь стоите? Нет, я не хочу играть вдвоем, я не хочу. Я хочу куда-то в команду. Нельзя. Давайте я создам, пусть ко мне кто-то зайдет. Да блин, почему никто не хочет играть вместе? Во. Зашла к кому-то. Во, смотрите, все, у нас 5. Все, ребят, мы телепортируемся. Выживет 99 дней. Все, ребят. Буду играть с неизвестными людьми, поэтому буду там рубить деревья, носить есть по возможности. Короче, так как я не знаю, какая именно у меня будет возможность. Так, все, пошла рубить дерево. Надеюсь, они будут что-то писать, и надеюсь, они русские, которые понимают русский язык. Так, собираем магазин. И саджанец мы несем к костру. И растить. Все. Так. Так, давайте, нам нужно 100% костра, чтобы расширить нашу территорию. Так. Уже есть. Так. Супер. Так, надеюсь, кто-то будет носить еду. Не только там я или еще кто-то. Так, они ловят рыбу. Мне нужно сходить поискать сундук. Потому что я хочу найти себе хороший мешок. Так, здесь ничего нет. Так, идем вот сюда вот на вышку. Кстати, ребят, вчера я играла со своими друзьями, но я решила не снимать видео. И мы прожили 91 день. Ну, в принципе, хорошо. Ё-моё, ребят, мне конец. Все, ребят, я просто не успела нажать спринт. И ходила очень-очень медленно. И меня заберут, что они со мной будут делать. Они меня просто положили в... О, большое им спасибо большое. Напишем, потому что, ну, я честно не знаю, кто это. Спасибо. Все. Пойдемте смотреть, что здесь. А здесь револьверные патроны. Окей. Видите, как хорошо, что у них есть бандаж. Давайте есть хотя бы сырое, потому что у меня вообще еды вообще очень мало. Давайте зайдем сюда, может здесь будет кейс. А почему раньше же здесь был? Ну ладно. Нам нужно быстрее к костру. Вот я уже возле него. Сейчас себе немножко жизни. Мне нужен либо хороший мешок, либо хороший топор. И то мне важно, поэтому я не знаю даже. Потому что топор, он быстро срубывает. Мешок, у него можно много собрать, поэтому
это для меня и то важно, и вообще, потому что, ну, вот старым топором так недолго довольно-таки рубать. А когда я вчера играла с хорошим мешком и с хорошим топором, было играть, честно, намного даже легче. Все. Надеюсь, они понимают русский, потому что я им написала спасибо. Но я думаю, что они меня понимают. Еще, ребят, хотела вам сказать, что в эту игру вышло обновление, типа летает сова. Когда сова прилетает к тебе, она тебя не убивает там или еще что-то такое. Она просто начинает возле тебя типа летать, и нужно просто остановиться и стоять. И все. Просто остановиться и стоять, и все, пока она не улетит. И заяц убегает. Или кролик, или кто это. Все, есть мясо. Короче, собираю сейчас мяско в магазин. И несу его к костру, потому что нужна еда. Ого, сколько они рыбы понаприносили. Капец. Нужна кроличья лапка. Сейчас будем искать. Сейчас будем рубить. У него уже хороший мешок, блин. По зайцу осталось. Во, мне выпала лапка. Сейчас я получу, ребят, мешочек. Эти магазины. Я возьму, наверное, мешок лучше. Да, выбираем хороший мешок. Так, все, он уходит. Шкура волка. Бежим, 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 бежим. Нам нужна шкура волка. Ешьте, сейчас мне нужно полностью прокачаться и идти на волка. Конечно, у меня топор, у меня нету револьвера там, допустим. Ну, ладно, в принципе. Где волки, я вообще не понимаю. Домик какой-то. Вот. И сейчас мне с него не дадут шкуру. О, есть. Я сейчас просто беру топор, ребят, хороший топор. Быстрее, пока ночь не приближается. Хороший топор, конечно. Все, ребят. Нам нужно похилиться. Ой, зачем я беру это в магазин? Underground. Есть. Есть. И похилиться немножко. Все, ребят. Теперь у меня есть и хороший мешок, и хороший топор. Это просто замечательно. Берем топор и идем. Еще если бы мне найти красный топор, ребят, это было бы замечательно. Все, собираем. Все, собираем. Пока саджанцы не забираю. Ой, они что-то в чат написали. Не английские, ребята, они меня не понимают. Наверное. Хотя, может, кто-то и русский. Здесь, возможно, вообще рандомные люди собрались. Ребенка спасли, ребят. Так, давайте съедим ягодку. Но этим топором она намного быстрее рубается. И, короче, нам не нужно так много времени тратить. Так. Это что еще там такое?
уже ходит. Уже он ходит, ребят. Огонь у нас немножко, ребят. Все, пусть убегает. Все, убежал. Так. Нам нужно немного хотя бы дерева, хотя бы вот здесь вот порубаю. Чтобы далеко от костра не уходить, потому что у меня нету фонарика. Так, где у нас? Ага, вот. Так, ребят, мне нужно... Блин, здесь волки. Мне нужно где-то пойти залутаться, чтобы там было что-то, хотя бы что-то было. Сколько здесь волков, ё-моё. А почему зайцы также убиваются вроде бы? Или нет? Или лучше? Честно, не знаю. Ну, наверное, они так же вроде. Бандаж. Ой, бандаж, ребят. Кто умер? Где умер? А, вот. Идем, идем, идем. Ой, вы уже возродили. Ну, ребят, теперь у меня хотя бы есть бандаж. Это уже замечательно. О, копье. Малка. Где она? Сейчас я срублю дерево. Почему они так быстро возрождаются? Их даже не нужно возрождать. А, наверное, они возрождаются за робоксы, ребят. Так. Срубаем еще деревья. Короче, я сейчас, наверное, просто пройдусь посрубываю, а потом буду там, когда собирать. Ну, либо же кто-то другой будет собирать тоже. Сейчас полулес один срублю. Ой, ребят, я голодная. Ё-моё, я даже это не замечаю вообще, когда это не контролирую. У нас тут сколько еды. Замечательно вообще. Ой. Все. Так, теперь откроем мешок. И погнали. Все, магазин. Если бы у кого-то была бензопила или тот хороший топор, это бы было так замечательно. Потому что просто, когда мы играли с моими друзьями, у кого-то была бензопила, и они просто спиливали очень быстро деревья, вот такие вот широкие. И я просто ходила, собирала огроменные кучи деревьев. И мы тогда очень быстро застроились, и все. Вот сюда вот верстак уже 23 наносила. Почему у меня нет времени? Сколько к ночи приближается? Ага, вот карта. Все, ребят, что-то мне задрало в горле. Так, вот карта, где можно увидеть, где сундуки. Поэтому я потом, когда наступит день, пойду по сундуку, за сундуком точнее, и все. Что-то мистическое летает над вами. Интересно, конечно. Ё-моё, сколько бандажей. Возьмем еще один. Все, ребят, поэтому тут, если тебя убьют, то гарантированно ты выживешь.
ребят, когда уже день, пожалуйста. О, наконец-то. Так, все, смотрим по карте, где я. А где я, как понять, где? Ага, вот я. И на карте показывает, что сундук есть в вот этом вот доме. Вроде бы, если я не ошибаюсь. Почему я даже не могу нормально подняться? Нужно найти револьвер или что-то такое полезное. Да, вот сундук, ребят. Топор. Ребят, ну блин, топор. Ну что мне с ним делать? С топором. Я могу только его бросить. Все. Ой. Давайте рубать деревья дальше. Все, собираем мешок. Нужно там, чтобы огонь набрал сотку, и будет имба. Давайте еще нужно 2 или 3 дерева. Собираем и несем костер быстренько, пока он там еще не сгорело деревья. Как раз все. Все, я сделала нашу зону побольше немного. Смотрите, так и стало нормально, побольше. Бегать можно. Так. Короче, я, наверное, буду... Я не знаю, просто... Я не вижу даже, что они там строят забор или что-то такое. Сначала идти дождь. Сейчас дерево будет мокрое. Его можно только в верстак. Ну ладно. Ладно, ничего страшного. Так. Блин, ну где найти мне хороший топор красный, который будет рубать вот такие вот деревья большие? Почему заяц у нас прям здесь вот? Ребят, у нас идут вот те вот челики, короче, которые атакуют. Блин, у меня даже нет чем от них отбиваться, только топором. Я тупо без понятия, ребята. Ой, зачем я беру их в магазин? Мне нужно что-то есть. Таинственная группа приближается. Ё-моё, ребята. Чтобы вы понимали, у меня очень мало еды. У меня очень мало всего. Ем перец чили, он мне, конечно, ничего не дает. Ё-моё, что мне делать, ребят? О, они уже здесь всех. Только один остался. Ё-моё, вот это да. Так, с такими профессионалами, так сказать, я еще не играла. Блин, мне срочно нужно что-то покушать, потому что, ребят, ешь. Спаливаем вот этих вот, что к нам гости приходили.
Все, так, погнали дальше. У нас только 7-й день. Почему дни идут так медленно? Едим, ребята. Извините, что я ем всю вашу еду, но мне серьезно очень надо. Так. Ешьте. Мне нужно хотя бы... Я вот не могу понять, где водятся альфа-волки, и как с ними бороться, и ну, можно их топором просто, короче, не знаю этого. Так, нужно все есть. Только жизни у меня совсем немножечко. Ничего, сейчас похилюсь. Кого там убили, ребята? Сейчас будем идти возрождать. Сейчас похилюсь, потому что у меня совсем... Так. Нужно, в принципе, к полному хилиться. Да почему так медленно хилится? Короче, пофигу. Так, где-то девочка, которую... где она? Должна же показывать. Не так ли? Сейчас, подождите. Короче, ребята, ладно. Снова кто-то... Ё-моё, я не могу. Вот сундук. Хоть бы мне здесь выпал красный топор. Я просто была бы самой счастливой. Бандаж. Окей. Окей. Это тоже неплохо. Идем к следующему, где я. Мне нужно идти вот туда вот. Ребят, ночь приближается. Где наш огонь? Вон там вот. Почему мне не показывает тайминг, сколько осталось к ночи? Я вообще не могу понять этого. Так, бежим в нашу зону. Мне нужно что-то покушать быстренько. Сколько моркови наносили? Это, наверное, из грядки собрали морковь. Так, есть. 10-й день, только 10-й день. Почему время так медленно идет? Так, смотрим. Это сова, ребята, это сова. Сова, и она будет вместе с волком. Все, ребят, сова проснулась. У меня нет из чего изготовлять. Так. Сова, в общем, проснулась. В принципе, это, не очень опасно. Там еще что-то, она такая, в принципе, не очень там. Так. Как мне его удалить? Все, сбрасываем бандаж. Давайте даже сделаю скриншот, что у нас здесь валяется куча бандажей, когда я играю с какими-то неизвестными людьми. А когда я играю с друзьями, мы не можем найти даже один бандаж. Так, ребят, я не знаю, могу ли я идти. Зачем-то. Мне нужно, чтобы сова ко мне не прилетела, блин. Я вообще не понимаю. Так, где? Ой, я почти подхожу. Где-то вот здесь вот получается. Или как? Ага, вот сундук, я даже не увидел. Ё-моё.
блин, из-за этого волка я не могу. Ё-моё. Есть. Открываем сундучок. Надеюсь, здесь выпадет мне что-то нужное. Мешок. Ну, ребят, ну почему? Именно когда мне что-то нужно, этого нету. Так, здесь где-то еще должен быть один сундучок. В соседнем домике, наверное. Что у нас здесь? Руководительные молнии какие-то. Не знаю, что это такое. Уголь. Только где соседний домик, я вообще без понятия. Ой, ребят, это альфа-волк тот, который нужно было. На меня мало жизни, поэтому никак. Я там еще один сундук не открыла, блин. Я не могу понять, блин, вообще. Где там еще один сундук, где там соседний дом? А, вот домик, вижу. Но почему здесь так много волков? Да блин. Вентилятор. Нет, это не тот домик. Где-то еще должен быть показывать. Вообще не могу понять. Типа где-то здесь, но не здесь или как. А, вот домик, только здесь этот волк. Нет, здесь нету ящичка какого-то, сундучка. Ё-моё, у меня очень мало еды, мне нужно это есть. Еще и ночь приближается, ребят. Мне нужно убегать, срочно нужно убегать. Мне пофигу, что там какие-то волки, еще кто-то. Мы убегаем. Мы убегаем, потому что ночь, ребят. Это не смешно. Ё-моё, она уже наступает. Бежим, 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 бежим. О, все, я приближаюсь уже к огню. Все, вот я пришла. Так, все, ребят. Мне нужно немножко еды. Еды. Я, конечно, там покушала морковь, но все равно нужна еда. Ой, сова. Нужно не двигаться. Посмотрите, как выглядит сова. Все, она улетела. Я не знала, что она тоже боится света, как олень или лось, или кто это. Я не знала этого, если честно. Блин, я не понимаю, что нужно делать, потому что когда я играю с своими друзьями, это вообще там по-другому, мы вообще по-другому играем вообще. Мы строим забор, ограждение. Мы вчера, когда гуляли, мы вообще всю территорию застроили двойным слоем. Здесь они ничего не строят и просто отбиваются, и просто... Ну, честно, я не знаю. Так, ну зато у нас есть бандажи, у нас есть все для того, чтобы возродить хотя бы, даже если мы все там, только один выживет, то ну, у нас будет чем возродить остальных. Все, день. Ешь. Ешь. Все, ребят, едим ягодки. Я вообще не понимаю, потому что обычно, когда я играю с друзьями, я там деревья рубаю, еще что-то подобное, потому что мы строим забор. А здесь они не строят забор. Собираем цветочки. Не знаю, зачем мне, но пусть будут. Их так много по карте цветочков вроде бы. Мне что-то в чате писали.
Это меня не касается, то, что они там в чате пишут. Так, ребят. Ну, у нас уже 16-й день, это уже очень даже хорошо. Давайте, ребят, пойдем искать еще какой-то сундучок. Вот я вижу, что я уже к нему приближаюсь. И он, наверное, вот здесь вот. Если я еще сюда не ходила, конечно, то у меня уже провалы в памяти. Ё-моё. Да, я сюда уже ходила. А почему мне здесь показывает? А, это не здесь, наверное. Или здесь. А, нужно немножко пройти, и там будет сундучок тоже. Типа в туалете или где? Да, вот сундучок. А когда я заходила в туалет в прошлый раз, сундука не было. Ну, это наугад. Да почему топор желтый? Типа, это типа хороший топор. Бэкграунд он мне не нужен. У меня он есть. Где эта девочка? Где она? Почему мне здесь показывает? Возродиться, а где она, я не знаю. В смысле? Где мне найти эту девочку, которая... Да, блин, они куда-то убегают, потом там их кто-то... Так, ну, блин. Как мне это нажать? Что это такое за кнопочка возродиться? Ну, блин. Серьезно? Так, давайте смотреть дальше, где у нас есть сундучки. Так, нам нужно идти вот туда, вот, наверное. Вроде бы, да. Вот туда вот. По прямой. Да, вот так вот мы правильно идем. Ночь приближается. И, наверное, я все-таки вернусь домой. Да. Потом уже лучше, когда ночь, когда уже она пройдет, потом мы лучше пойдем за сундуками. Но, ребят, если я открою все сундуки, которые у меня доступны на карте, мне не выпадет там, ну, красный топор, хотя мне, в принципе, сейчас на него уже начинает быть понемногу все равно из-за того, что как это деревья нужны только для того, чтобы распалить костер. И все. Да потому что они ничего не строят в верстаке. И я вообще не вижу, что кто-то носит дерево, кроме меня. Потому что, ну, я вообще не понимаю. Вот, например, вот эту вот лазерную штучку они построили там с металла вроде бы. Потому что... Давай я помогу тебе порубать. Ну, вот она решила порубать деревья, давайте я ей помогу. Сколько падает деревьев. Мы также, кстати, вчера садили тупо штук 20 деревьев один на одном. Ну, наносили много ростков и посадили. Все. Да, наносит костер. Ребята, немного приболела, у меня иногда может вот так вот голос меняться, поэтому извините, что так не очень. Так. Ой, у меня еды совсем на грани. А здесь есть что-то покушать? Нету, блин. Ой, там мясо. Во, ребят. Как же удачно у меня выпало мясо. Я даже забыла, что оно у меня есть, если честно. Все, ребят, так, начинаем потихоньку идти. Вот туда вот. И да, ну, у меня здесь тоже есть фея. И вот здесь вот. Мяско собираем, ребята. Монеты, монеты. Ну, где сундук? Не понимаю.
Ё-моё, это кто еще такие? Инопланетяне мы, ребят. Еще и волк со мной вязался, вообще нормально. Костер почти потушен. Огонь потушенный в большей небезопасности. Ребята, что делать? Как его растушить? Ой, наверное, нужен бензин или что-то подобное. А как мне похилиться? Я ж теперь не могу даже похилиться. Блин, ребята. У меня такой еще ситуации не было. Мы старались как-то следить за костром, и чтобы он не потушился. Это ж получается, мы теперь есть не сможем из-за того, что костер. Ой, я его снова запалила, ура! О, девочку принесли. Возрождаем ее. Есть, все, ура. И еще одну. А, это не инопланетянин. Куда его, что с ним нужно делать? Так, нужно срочно идти добывать дерево на костер. 4 палки в костре это мало. Ребят, нас сегодня снова атакуют. Мне нужно срочно что-то поесть, потому что меня просто не хватит. Все. Блин, мне так хочется найти эту кожу альфа-волка, но я вообще, ну точнее не найти, а получить, потому, ну я вообще, если честно, просто не знаю, потому что, ну, этот волк вроде бы опасен, и таинственная группа направляется к вашему костру. Ребята, они будут с этими, с луками. Все, ребят, мне конец, потому что у меня нету чем отбиваться вообще. Я буду просто бегать, но... Это что такое? Почему он прибежал к нам? Ё-моё, ребят, все. Где они вообще? Где эти мои тиммейты? Где мои тиммейты? Ё-моё. Ё-моё. Все, ребят, у меня очень мало жизни. А где наши вообще другие? Блин. Ё-моё. Один остался, да? Или сколько? Вот если бы сейчас у меня был бы револьвер, это было бы замечательно. Но у меня на него есть только патроны, вроде бы, если я не ошибаюсь. Так, ребят, там один остался, поэтому я, в принципе, думаю, что кто-то придет, его там, у кого есть копье, или еще что-то там ему устроит. Потому что один только, это уже хорошо, что хотя бы только один.
А, ребят, с каждым разом их еще будет больше и больше и больше. И поэтому это будет уже плохо. Мне нужно, чтобы эта девочка его отвлекла, и я это возродила. Блин, мне нужно, чтобы его отвлекли. Потому что у меня еды вообще, ребят. Мне нужно что-то кушать. У той девочки вообще мало жизни, у меня мало еды, ребят. Короче, это просто капец. Нужно возродить ту девочку, но... Там просто вот этот вот стоит, и поэтому... Из-за этого я не могу физически. Ем, я стараюсь по максимуму найти ягодки какие-то. Морковь. Ребят, почему? У нас вроде бы было много, а сейчас как-то мало стало. Ё-моё. Сейчас нужно как-то наесть хотя бы чуть-чуть. Все, ребят, нам конец. Посмотрите-ка, сколько у меня жизни. Да, ребята, могу возродиться только за робоксы. К сожалению, мы прожили 22 дня. Я буду здесь ожидать. Если меня возродят, будет вторая часть. Всех люблю, ребят. Всем до новых встреч. Всем пока-пока. Всех люблю.